Всем привет! Вы попали на мой канал Хостили. И сегодня мы будем смотреть, что находится в этих сумочках. Это моя сумочка. Да. Ну, вот это вот я, это она, Айлина, это я, это она, это я. Ну что, давайте приступать. Кто первый будет? Ты. А давай вот так вот. О, стоит. Ой, наоборот забыл. По очереди будем показывать. Угу. Первое. Это вот такая вот такой вот блокнотик мне подарили на 8 марта. Мальчик. Так, дальше ты. И у меня здесь Ты поближе вот сядь. такой вот браслетик. Покажи на камеру поближе. Вот такой красивенький браслетик. Дальше, что у меня находится? У меня находится вот такая вот расчесочка. Дальше ты. Ножницы. Откуда-то ножницы там Не знаю. Вот такие вот наклейки, но их чуть-чуть. Это было для ногтей, но они не приклеиваются. Дальше у меня резиночка вот такая. Ладно. Давайте я сразу покажу все свои, а то здесь маленькие. Вот такой вот кошелечек. Там лежат эти. Здесь денежки лежат. Вот такая вот заколочка, как невидимка. И помада маленькая. Все ложим обратно. Ой, это уже лишнее. Теперь я. Так. У меня здесь карандаш для бровей. Вот такой, кстати, идет точилочка. Есть зеркальце. Вот зеркальце, вот такое зеркальце. Вот. И вот. Тени детские. Вот. Камеру не будем спаливать. Вот. Такие. Ложим и закрываем. Вот такие мы сейчас открыли. Давайте положим. Вот это вот сюда, который мы посмотрели. Дальше у нас идут такие. Ты берешь фиолетовую, я беру. А нет, я беру фиолетовую. Я беру вот эту. А потом я... А давай это вместе. Да, давай это вместе. Так. Лотаим камело. У меня здесь больше. Скорее, она покажет. Первое, это вот это вот для кексиков. Просто не помнится, я их сюда положила. Дальше у нас... Ой, а что это такое? Что, он порвал? Помнишь, на 8 марта мы делали? Вот это вот. Здесь был легкий пластилин. Давайте я уже все покажу здесь. Дальше у нас идет... Антошка, Антошка, Антошка. Ла-ла-ла-ла-ла. Ну, короче, что-то такое. Дальше мне самолетик попался вот здесь. Я думаю, это для девчачек. Мне попался какой-то самолетик. Вот такой вот значок, только он поцарапанный. Вот. Здесь еще есть вот такая вот ручка. Карандаш. Мне подарили, а там сломался стержень. Остальное мне еще вот таких этих, как его, попалась вот такая вот, как его, который клеп вот сюда вот крепится. Затусить. Мне на какой-то праздник попался, правда, говорю, этот, помоги мне положить. Ну ладно, уже не буду помогать. Сейчас ты показываешь. Вот у меня такой как кошелечек. Здесь бумажные сюрпризы, вот всякие такие вот сюрпризики. Это старые бумажные. Да. И все. Больше ничего здесь нету. Вот. Теперь у нас вот такая это. Мы будем вместе открывать. Да, сядь вот сюда. Ну или не сядь, а просто вот так вот. Здесь мои резиночки и все остальное. Вот все резиночки в волосах, обычные резиночки. Вот такие вот. Блин, зацепилась. Вот такая вот.
Вот, можем. А тут как-то оказался тортик для кукол. Вот такие вот резиночки. Вот, покажи камере. Вот такая вот штучка. Ам-нам-нам-нам. Тоже вторая такая одинаковая резиночка. Ой. Цепочка. Сейчас я отпутаю и вернусь. Так, здесь пока коллекция колечек. Вот такой вот. Прикольный. Вот мне цепочка подарил один мальчик. Вот такая вот штучка. Еще одна вот такая вот цепочка, только она, как сказать, уже потемнела. Вот. Вот такая резинка. Показывай, я просто. Вот вторая такая резиночка. Да? А у меня отдельно лежат вот такие вот эти. Вот они. Пи-пи-пи-пи-пи. Крабик. Вот такой вот этот. Там убрать, да? Да, она отпала. Ну, здесь вот такие еще заколки. Такие вот заколочка. Такая заколочка. А хочешь, я тебя испугаю? Вот. Сейчас. Хочешь, я тебя при помощи этой заколки испугаю? Давай. А, нет, не той стороной. Хорошо. Теперь я вас испугаю. Так, и так, здесь остались такие бусы. Это бусики. Вот такой вот. Это ляйсанки, да? Наши племяшечки. Не бойтесь, не спалю камеру. Что там не видно даже. Вот такой вот браслетик. Да. Вот такая заколочка, ну все. Остальное ненужное. Все, давайте ложить. Давайте. Открой. Ой, упала. Опа. Так. Все? А нет, упало еще что-то. Ложим. Закрываем. Сейчас мы покажем все наши... Вот такая вот большая, блестящая. Вот. Здесь косметичка. Да. Здесь я всеми крашусь. Все, то, что там находится. Пошли. Крашаться с нашими зрителями. Подписывайтесь на канал. Там под низом кнопочка красная. Жмите на колокольчик. Ставьте лайки. Пишите комментарии, если не отключат у меня. Потому что у меня постоянно отключивают комментарии. Всем пока!